Приветствую, друзья! В Украине не прекращаются бои, но тем не менее мы видим, что западные страны все больше хотят перенести именно уже боевые действия на территорию Российской Федерации, даже на территорию Белгорода. И уже есть подтвержденные данные о том, что по Белгороду использовали уже и американские, и немецкие дальнобойные ракеты типа Химарса. На данном этапе натовские ракеты сбили, но тем не менее обломки ракет ПВО упали на многоэтажку в городе Белгород. На фоне этого мы видим, как Британия продолжает наращивать поставки вооружений в зону конфликта. И вот уже мы видим, что одни из передовых ракет британских «Амбраам» вот уже поступают прямо на вооружение натовских войск в Украине. В медийном поле Зеленский пытается преподнести данные ракеты как некое оружие, которое способно защитить города от различных ракетных ударов российских войск. На самом деле данные ракеты и другие средства ПВО, они будут в первую очередь прикрывать, конечно же, не украинские города или там электростанции, а натовских высокопоставленных офицеров, которые вынуждены находиться на территории Украины и контролировать и управлять украинскими войсками. И поэтому именно под эти объекты завозятся вот такие вот ракеты и средства ПВО. Ну а тем временем в Киевской области уже есть подтвержденная информация, что там с утра также Герань-2 летала на различные объекты критической инфраструктуры и не безрезультатно, потому что там во многих селах и поселках отключен свет. Примечательно то, что сейчас пытаются вооруженные силы западных стран использовать истребители для борьбы с вот этими дронами Герань-2 иранского производства. И даже есть различные видео, там где вроде как истребитель западных стран пытается выпускать ракету, там воздух-воздух по вот этим дронам. Но тем не менее, если просто почитать новости, к чему это все приводит, то даже с точки зрения украинского генштаба ничем хорошим все это не заканчивается. Потому что уже у Зеленского признали как минимум потерю одного истребителя МиГ-29 в погоне за Геранью-2. И это уже, можно сказать, свершившийся факт. Если брать просто стоимость одного беспилотника Герань-2, то там примерно максимум 5-10 тысяч долларов стоимость одного беспилотника. А если мы возьмем стоимость одного истребителя, то там десятки миллионов долларов. И здесь мы видим, что условно месячный расход Герани-2, он просто компенсируется по цене одним истребителем со стороны НАТО. Но это если мы рассматриваем чисто коммерческую сторону вопроса, а в качестве боевого применения, то здесь мы видим, что на поле боя выигрывает именно то оружие, которое дешевое, практичное, надежное и которое используется массово. И в этом плане Герань-2, можно сказать, идеальное оружие. А тем временем западная пресса уже вовсю сообщает, что израильская разведка уже передала западным странам всю возможную информацию на иранские дроны, в том числе Шахид-136, которые в Украине знают под брендом Герань-2. Правда, несмотря на это, с учетом наличия даже этой информации, по факту на поле боя это особо ни на что не влияет, потому что мы видим, что иранские дроны вполне успешно выполняют те задачи, которые перед ними ставят военные. Также на поле боя мы уже со стороны Российской Федерации видим вот такие вот самые современные самолеты-разведчики, если не ошибаюсь, это Ту-214, а также вот такие вот самолеты А-50 дальнего радиолокационного обнаружения. Стоит отметить, что западные страны давным-давно на поле боя в Украине используют свои самолеты дальнего радиолокационного обнаружения, самолеты-разведчики, беспилотники-разведчики, которые в основном, конечно же, кружат в акватории Черного моря и вдоль украинской и европейской границы. Также, друзья, напоминаю, что сейчас ко мне приходит много различных интересных видео, которыми я не могу поделиться с вами здесь на YouTube, потому что тут есть масса ограничений. А вот в Телеграме их нет, поэтому все самое интересное я публикую у себя в Телеграм-канале. Ссылка на него в описании и первым комментарием под видео. Кому интересно, переходите, смотрите, подписывайтесь. Также напоминаю, мой Телеграм-канал выглядит вот так, потому что сейчас делают много клонов и важно, чтобы вы подписались туда, куда надо. Ну а тем временем белорусский оппозиционер Павел Латушко уже в открытую заявляет, что сейчас полным ходом идет работа по формированию на территории Беларуси ударной российско-белорусской группировки войск для, естественно, использования этой группировки войск в спецоперации в Украине.
Удар со стороны Беларуси для западных стран – это крайне серьезная история, потому что, как известно, если все-таки по Западной Украине получится союзной группировки войск отрезать всю остальную Украину от снабжения с Европой, с Соединенных Штатов Америки, то тогда, естественно, исход войны будет очень быстро предрешен в пользу, конечно же, союзных сил. А в это время поступают уже спутниковые снимки о работе паромной переправы через Керченский пролив. И там мы видим, что уже вовсю перевозят фуры на этих паромах, хотя нам еще недавно по украинским СМИ кровно доказывали, что ни одного парома в Российской Федерации нет, и в принципе невозможно восстановить паромную переправу, и чтобы у Крымского моста была альтернатива. Но есть новости, которые, конечно, в упор хотят не замечать украинские СМИ, а именно остановка ферросплавных заводов, которые принадлежат Коломойскому и Боголюбову. И тут речь идет в первую очередь о тысячах рабочих мест и о том, что, естественно, сейчас мы видим, что перебои очень серьезные с электроэнергией. Естественно, цена на электроэнергию, она сейчас уже скачет. Пороговые значения уже, я так понимаю, Кабмин тихонько втихаря отменил. И здесь мы видим, что, конечно, ферросплавные заводы критически зависимы от конкретно цены на электричество и от наличия электричества. И здесь мы видим, что украинская экономика постепенно продолжает схлопываться. Но Зеленский в это время не унывает, потому что у него сейчас работает целая группа различных голливудских специалистов, которые, понятное дело, сейчас просто делают ему различные 3D-студии. И он, если вот вам кажется, что он где-то в Киеве на фоне там Киевской лавры, на фоне там офиса президента снимается где-то, то это по факту просто монтаж, потому что в реальности Зеленский сидит в бункере, и не факт, что в Украине, и у него там вот эти вот голливудские специалисты просто делают хорошую 3D-графику для того, чтобы просто подбирать ему нужный фон, на фоне которого он там выступает. Как известно, креатива у Зеленского много, особенно с учетом регулярного там употребления различного колумбийского снега. Именно поэтому мы видим сегодня удивительные заявления о том, что Зеленский уже прямо утверждает, что Российская Федерация сначала уничтожит свою газотранспортную систему, а потом ударит по газотранспортной системе в Украине, которая, как известно, прокачивает российский газ потребителям в Евросоюз. Где в этом всем логика и почему, например, Российская Федерация не может просто перекрыть кран и остановить прокачку газа в Евросоюз, то здесь, конечно же, история умалчивает. Но тем не менее, вот такие шизофренические заявления прямо официально от имени Зеленского транслируются в медиаполе. Но и этот бред меркнет на основании того, что сейчас заявляет и Макрон, и Боррель, которые сейчас уже рассказывают, что если Российская Федерация нанесет ядерные удары по Украине, то тогда ни Франция, ни различные там страны Евросоюза в ответ ядерное оружие применять не будут. Такие заявления делаются вот такими высокопоставленными европейскими политиками лишь с одной целью: для того, чтобы подготовить информационное поле под реально проведение западными странами ядерной провокации на территории Украины. Через западные средства массовой информации также транслируют свои сигналы военно-политический агрессивный блок НАТО, который уже чуть ли не в открытую заявляет о том, что на территорию России планируется очень серьезная интервенция с применением классических вооружений, типа там танков, самолетов, ракет и так далее. И здесь можно просто отметить, что на самом-то деле Соединенные Штаты Америки к этому очень давно готовились, потому что на протяжении последних 3-4 лет под границы к Российской Федерации подтягивали просто эшелоны танков, БМП, БТРов и так далее. И сейчас там сформирован очень серьезный такой вот кулак для того, чтобы просто иметь возможность потенциально нанести действительно вот такой удар по России. На этом фоне обратите особое внимание, например, на официальное заявление целого министра обороны Украины пана Резникова, который уже заявил, что Украина де-факто в НАТО. И тут сложно поспорить с паном министром Резниковым, потому что действительно техника сейчас в Украине натовская воюет, солдаты воюют также натовские, активно используются различные заграничные наемники и так далее. Спутниковая разведка и прочие разведки используются также натовские. И здесь действительно стоит полагать, что Украина давным-давно уже оккупирована блоком НАТО, просто это было неофициально. А сейчас с учетом наличия всей возможной натовской информации
инфраструктуры на территории Украины, это уже, можно сказать, свершившийся факт. Именно поэтому вот уже на немецком телеканале прямо показывают ту часть территории Украины, которую контролируют натовские войска. Правда, вот мэрия некоторых городов уже прямо открыто призывает украинцев все-таки к тому, чтобы они запасались буржуйками и покупали электрогенераторы, потому что света в городах, даже в областных центрах, может и не быть. И не только там 1 или 2 дня, а может быть неделя, может месяц, может 2 месяца, просто люди могут сидеть без света. Но в это время в Казахстане проходит очень серьезный евразийский саммит, на котором можно сразу заметить, что, знаете, настолько жесткой вот такой международной изоляции России прямо никогда не было. Наличие большого количества мировых лидеров на мероприятии просто четко показывает, что вся вот эта политика на изоляцию России, американская, она провалилась. И здесь можно сказать, что процесс только начинается по реальному формированию антиамериканского блока из азиатских государств. В Соединенных Штатах Америки это прекрасно понимают, именно поэтому Российскую Федерацию и Китай уже давно обозначили как главную угрозу для существования Соединенных Штатов. Но это даже вот не вся правда, потому что обратите внимание вот на этот пункт, который также записан прямо в американскую оборонную стратегию. Нам необходимо установить правила поведения в 21 веке в важнейших областях, от новых технологий в киберпространстве до торговли, экономики и инвестиций. Так, чтобы международный порядок продолжал отражать наши ценности и наши интересы, и чтобы международный порядок был лучше приспособлен для решения предстоящих задач. И тут прямым текстом говорится о том, что нужно сохранить западным странам преимущество в плане технологий для того, чтобы навязывать свои правила игры всему остальному миру, как это они делали до этого времени. Другими словами, технологии Соединенными Штатами Америки и прочими западными странами давно используются и воспринимаются как оружие. И именно поэтому сейчас Китай воспринимают как чуть ли не главную угрозу, потому что Китай очень серьезно в ближайшее время может обойти в плане технологическом Соединенные Штаты Америки, и у всех остальных стран мира появится альтернатива: либо быть все-таки с Америкой в их технологическом вот таком, вот знаете, мирке, либо все-таки присоединиться к Китаю и на более справедливых условиях все-таки продолжать существовать. Ну а в Украине тем временем глава Минфина уже заявил о том, что как минимум по 3,5 миллиарда долларов в месяц нужно будет украинской экономике для того, чтобы не впасть в дефолт, потому что объективно даже сейчас уже нечем выплачивать зарплату, особенно учителям, медикам и так далее. Также нужно понимать, что сейчас просто обрушили украинскую энергетическую систему, и по факту промышленность просто встала, потому что нету банально света на предприятиях. И это говорит о том, что в следующем году налоги просто эти предприятия платить не будут. Они даже в этом году это будут прекращать делать, потому что объективно становятся целые предприятия, на которых работают десятки тысяч людей. А это говорит о том, что нужно будет в месяц в следующем году не 3,5 миллиарда, а значительно больше, потому что поступлений-то в бюджет никаких не будет. Тем более по удивительной случайности вроде как энергосеть обрушилась в Украине, а в Молдове на фоне этого начали очень серьезно экономить, потому что, как оказалось, Молдова сидела на украинской электроэнергии, и сейчас у них серьезный дефицит. Благодаря проамериканскому президенту Майе Санду, то сейчас в Молдове очень серьезные проблемы, потому что там не то, что газа брать неоткуда, а там вот банально уже даже электроэнергию брать неоткуда. А тем временем издание The Economist уже прямо глумится над европейскими экономиками, рассказывая про уже объективную реальность для экономистов о том, что Россия потихоньку выкарабкивается с рецессии, пока европейские страны только туда собираются. Друзья, на этом у меня все. Не забывайте подписываться на мой телеграм-канал, потому что там вам всегда можно гораздо больше информации предоставить, нежели здесь на ютубе, потому что тут есть масса ограничений, а в телеграме их нет. Ссылка на мой телеграм-канал в описании и первым комментарием под видео. До скорого!